как там Крылый ролл. Нормально? Спасибо, ВСУ, хорошо. Ну, у нас неплохо. А ты откуда? Ты о чем здесь? Крым. Да ты шо? Крым. Да не шел Крым. Крым. Ух ты. Так. Мариуполь. Мариуполь. Да, честно сказать. Ну, как к Крыму относится? Нет? А в какой области находится Кривой Рог? Ну, это уже туда, ближе к Киеву. Нет. Украина была раньше, но будет Россия. Не знаешь, да? Ты понаехавший в Мариуполь? Нет, я там живу давно уже. Mm. Лет двадцать пять. лет двадцать пять, понятно. И ты прям выжил, да? Ну да, постоянно я там был. Ты выжил? Выжил. Ну да, или было такое хорошо там. Выжил, живу. Угу. Сейчас строят и дома, дороги здесь хорошо, садики, школы. Как это оккупанты пришли и начали все строить. А Что зачем это, эти оккупанты построили? до этого все разрушили в Мариуполе? Не знаю, а зачем может... в четырнадцатом году Мы оккупанты Ну, начали же памятники убирать, и решили все разрушить и дома. И заново построить свое. К нам оккупанты с 14 года пришли, давай разрушать, на танках кататься. -то вы тогда, наверное, в первом роке не видели, не показывали. Будь ласка, стулы пельку там за кадром. Стулы пельку. Я разговариваю, зайка, не с тобой, а с твоим, наверное, мужем. Так вот, такой вопрос. А стулы пельку... А, что там с драм-театром, да, на котором ты, было да. написано «Дети»? Да, о детишках, сколько у меня них классики было на детишках. Если ты хочешь со мной поговорить, да, войди в кадр. ты будешь рассказывать, жительница Мариуполя, что там было из Кривого Рога. Стулы свою вонючую, сепарську, ротяку. Если ты хочешь со мной поспілкуватися, давай заходь в кадр. Бубочки мої, тепер стріми будуть в резерві. Тож залітайте на наш канал Шабля CR Резерв, щоб не пропустити стріми. Підписуйтесь і тискайте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли почався стрім. Тому що тіньовий бан дуже погана штука. Все, всім гарного перегляду! На цього ви я вже надивилася. Давай тепер ти. Зірочка моя сепарська. А ну давай залазь в кадр. И поспелкуемося, Мариуполь та Кривый Риг, чи ти ссыкло? Я тебе еще раз повторяю, ты где была в 14 году, когда нас нахуй оккупанты mm -hmm. киевские Когда азовцы этой херни завозцы шли на нас тут В якому, Ты где ты, была шо, ты? Шо ты А, сказали? я не знала такое, тебе не рассказали, ну надо А где ты была? Угу. А что ты робила, где как бы, а ты, да ты была? Ничего. Ты же сидела на стуле жопой. Весемь роков. Что ты мне тут свистишь? Мне все равно, когда Азовцы у нас О, в ничего вам не, не робила. Не а ты знаешь, что, что такое снег в Мариуполе, в аэропорте? такое? Не знаешь. Зайди в кадр. Тебе же это тоже не рассказали. Что такое библиотека в Мариуполе? Ой, это я знаю, да. Как расправлялись там с неугодными. Ой, не йожой, знаешь об этом? Ой, что ты года. Ты же ты, не, не в зеленой сидела. А, мой, а, ты да. же тут, где Зеленская. А мамочка проживает Зеленского, до сих пор в прямом уроке? Или уже где-то в Испании отдыхает? Че же она... Ма... Заюшечка, а ты приедь. И подивись сама своими оченятами. Приезжай до Кривого Рога, я тебя особисто зустріну. Боже, щоб я к вам приехала. Мы приехали. Ну, секушня. Из Кривого Рига мы сделаем Кривой Рог, как он тут. Согнем а его, Кривой Рог. В бараньи. В, барань. <laughs> в барань. такой... ага. как... А то никого их не было. Сейчас они раздуплились все пары, а вы не все пары. Вы же первые сепаратисты майданные. Вы же первые М -м -м. вытащили чужие флаги, сепаратисты. Вы что запрыгали? Вы же это Путин. Заскакали на Майдане. Зачем? -то? Медведя тревожили. Сепаратисты блядь. первые. Вот тем лет. Отделение хотели от Украины. Все пары. С американскими флажками. И флажками Евросоюза там прыгали. А прыгали а лучше а? Байден. Обама на тот Чего вы так не делали? А сейчас мы все пары прицеливаемся. Россия вам виноват. Держись. Сейчас уже Харьков возьмем, и на Київ попрем. Так что держись, девочка. У меня запитание. Мальчик в трусиках. А чего в 22 році, коли ваши э, российские мальчики э, с автоматиками на танках стояли 30 км. Біля Кривого Рогу, а чтекли? Я по хвоста підняла. Та й за, за таких, ти, як, як ти, діти в Маріуполі, тисячами, щоб тобі ні дна, ні покришки по тварині не було. Заткни за пельку за дітей, за азовців. За азовців. Тварина. Це вам Привет, Квиточка, дякую. Видели, что происходило у нас в Мариуполе? Вы ничего не знали. Вы сидели, главное, полуницы подавали с полуницы. Yeah. Вот это была радость у вас. Все то... нас... И что, что, у нас мариупольцев здесь за инакомысля. Вы же тоже это не видели. Это у А сейчас Хорошо. они разглядела, очки yeah. одела все увидела. А ты когда об этом узнала только? а Когда у вас а? А? Кого? Что? А, когда нас? с 14 года. С 14 года. Понимаешь? Майданы, торнадовцы, правые сектора и прочее. А Моторола до вас не заходов? Моторола с Гиви, с Гиркиным, а? И... Аваковский были эти бо боевики правого сектора, чьи они приехали. А где, кстати, Ярош? Ярый. Уже Почему он не в копе? Он же так хотел воевать. И что-то он исчез. Куда делся наш бравный хлопчик? <laughs> Ярыш. Спрашивает патриот. А, ну, наверное, он тоже в Израиле теперь сидит. Вы про нас не знали. Главное, мы единая Украина. Все вышиванки одели. И мы знаешь, как мы рады, что пришла Россия. Слава Богу. Аллилуйя. Спасибо, Володя. Да-да. У вас, кстати, а вам нравится вам ваша туха бытуха Как, с кривого рога мальчишек хорошо собирает а, эти полицаи? В автобус тоже запихивают? Европейская демократия к вам пришла. Вы не рады? Их будут вешать ТЦК, как в 47-м. Да, ждет еще. Это полицаи называется. Предатели. Сами не идут воевать, а собирают людей на войну. Шли бы сами. Я чекаю, пока эти два ушлепка прорыгаются и все. А классный у вас русский мир. Глянь, какая рыгаловка. Прекрасно. Я не Я же говорю, ты хорошо жила. Главное, вышиванку вовремя одеть. Да-да-да. Mm. Который... А, я кажу, классная рыгаловка, в которой вы сидите. Гойда. Ну, кривой рог, ты же тебя требуешься. Первая будешь орать, Боже, я вас Путин, ждал! я ждала тебя. Ты ж будешь так кричать, я тебе говорю. Это что вы предатели. Ну тебе ФСБ найдет все равно. А знаешь, что прикол? Они когда пришли, мы одели вышиванки. Главная вышиванка это Селюковская. Здравствуйте. Привет. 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 О чем поговорим? Я собственно... Что? Что говорите? Ты откуда? О чем поговорим? Э, Сибирь, как какая. Вы откуда? Украина. Кривой Урок. Кривой Урок, это Город-герой. Э, нет, я вам? Нет. А, по вашему нет. А мне кажется, город-герой. Смотри, в Советском Союзе присваивали звание города-героя не всем городам. Тут надо посмотреть. Я, я вам говорю еще раз, у вас город-герой. Надо посмотреть. По-моему, нет. Ну, давайте, давайте просто говорите. Что, что? Ну быстро гуглите. Там, а, ты набираете. меня еще будешь торопить? Я вас, да вы что? Ну вот тихонечко там. Так вот, смотрите. И почему я говорю кривой рог герой? Э, прежде всего, Спустя. у вас, смотрите, какой хороший. Вот теперь гуглите. У вас КВН хороший был? Президент у вас кривого рога? Правильно. Нынешний. Да. Кстати, мы не город герой. Я погуглила. Да правильно. Ну, город герой же. Нет. У вас, у вас же президент на море до этого не разговаривал, а теперь и говорит. Поэтому я вот про что и говорю. То есть город герой. У вас все присвоено герою. Мне типа тут смеяться нужно. Как хотите. Хотите, смейтесь. Если это было смешно, то смейтесь. Было не смешно, ради бога, не смейтесь. Угу. Ага. Смотри, я тут общаюсь на тему войны Россия-Украина. Обсудим или пока? Давайте обсудим. Давайте. Легко. Почему вчера, ага. э, как это по-русски? Так вы, вы сейчас по-русски разговариваете. За... Как это будет по-русски? Вы же со мной не на лове общаетесь, как как, как вас звать, если не секрет? Почему вчера в который раз э, российские военные обстреляли город Харьков. Харьков? 18 мирных жителей Царства Небесное. Какая цель? Беспорно. Беспорно Царство Небесное мирных жителей. Это где-то подтверждено, вы сейчас можете вот так мне телефон показать, где да. это за, за уверенно? Это гипермаркет, Смотрите, а вы можете? эпицентр. Далее, далее, далее. Далее. Я считаю, это плохо вообще. Война в целом плохо. Но в общем, я вам скажу, я бы вообще вас всех. Это мое сугубо личное мнение. Да, я потому понимаю. что я таких я ненавижу. Но ну, это рано. Дело это не кастрюлю головок я ненавижу. За что? Смотрите, за э, вашу тупость и за один простой тупой момент. Где вы, прежде всего, позволяете себе людей к власти приводить, которые позволяют себе приводить вашу раду, которая зихает. Это это уже это уже национализм. А это самое страшное. А то, что Рогозин ваш зиговал, ничего страшного, да? мельчаков Русич и все остальное. Юн армия ваша. Украинцы, ничего не переплутайте. У вас сихай, это хорошо. У вас, извините меня, азовцы это хорошо. Какой рогозин Вы говорите: давайте, Ваш давайте так. Рогозин, мать. зиговал. Ну, ладно, ладно, давайте так отогнем. Ваш Уткин, который основал ЧВК вагинер, у него свастика набита. Алло. Алло, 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 Смотри, у нас прежде всего в стране нету людей, которых забирают на мобилизацию без вашего согласия. Это раз. Второе. В нашей стране нету людей, которые розправляють систему гінацизму і націоналізму. Чого-чого? Гінацизма? Важно гінацизму? пристаркувати з якого міста да, да. і на якій мові він говорить, і чи знаєш ти про його матір та відчима, і те місто теж місто-герой. О, стіну дзинь-бовдур. Квіточки, я заплуталась, дякую за донат. Шо-шо, продовжай. Ви заплутались, так? Гінацизма? Ви не можете спілкуватися без чого либо да? Ви, девушка, я так понимаю... который, то ли девушка, то ли мужчина. Для вас это модно, это там нормально, я не спорю, это ваши идеи. Вы нам свои идеи не пихайте, и не пихайте, пожалуйста, в сторону нашей страны. А наша страна, видите, это уже... Да нет. Такой вопрос к тебе. У вас не объявлено военное положение. Каким образом у вас проходила частичная мобилизация, если это противоречит вашим законам? Была, частичная была из этой частичной мобилизации забрали из 300 тысяч человек забрали 200 тысяч, да. И многие уже находятся. Там... Каким образом она у вас проходила, если по закону нельзя? У вас не объявлено военное положение, как у вас, как у как у нас. У вас вообще не должно было быть никакой мобилизации. Объявил частичную мобилизацию. Как это по это закону. Это против вашего? закона вашего. У вас не объявлено какого, какого, военное как... положение. Держи, да. У нас, нас на, на резерво, у нас президент, который объявляет. У нас офіційно з, заявляю, що сьогодні на Росії день сыкунця.